Да, время детства быстро пробежало. И я стою на грани юности уже. А помню раньше, как года считала, и все переживания храню в душе. Теперь совсем другую стала жизнь. Исправить ничего нам в ней нельзя. И в голове вдруг промелькнула мысль о том, что жизнь так быстротечно пройдет вся. Я многого достигла и познала, но мне б хотелось о себе оставить след. Хочу забыть о том, как я страдала на протяжении тех последних лет. Как далеко дороги заносили, но помнят меня, знаю я везде. Я выполняла все, что не просили, и помогала, чем могла в беде. Придет то время, верю, мне помогут рукой, советом, просто нежным взглядом. Ведь все иначе, знаю, быть не может. Другой поддержки мне от вас не надо. Я подарю себя своим любимым и сохраню в душе, что утекло. Останусь я такой неповторимой семи ветрам и всем смертям назло. Увижу, как вдали зажгется свет, и полечу, забыв, туда, к нему. Там будет тот, кого дороже нет. Я знаю, что он ждет меня одну. Так пусть вся жизнь сквозь пальцы протекает. Мы сможем все преграды одолеть. Пусть обо мне с улыбкой вспоминают все те, с кем мне хотелось жить и петь. Любовь Дергунова. Этот стих я сочинила еще в далеком 2000 году. Он оказался в какой-то степени пророческим и очень дорогим мне, моему сердцу и моим друзьям. Посвящаю вам его на общее внимание. Всем удачи!